Зимой у Натальи произошел необычный случай. Ее дочке Маше было тогда 6 лет. Они убирались в доме, стало чисто и светло. Наталья постелила дорожки, закрыла дверь, а дверь веранды закрыла на крючок. После этого они сели пить чай. Вдруг кто-то стал сильно пинать дверь веранды, так настойчиво и громко, что Наталья с Машей подскочили. Они посмотрели в окна, никого не было, стало жутко. Наталья заперла все двери. Прошло немного времени, и снова кто-то стал пинать дверь веранды. Наталья тихонько подошла и спросила: «Кто там?». Но в ответ было молчание. Вскоре домой приехал муж Натальи, Сергей. Он рассказал: «Знаешь, мы чуть не попали в страшную аварию. Главное, успели остановиться у обочины, а машина, которая ехала за нами, влетела по полной. Оказалось, что на встречной полосе у той машины отлетело колесо, и она потеряла управление». Тогда Наталья сразу возникла мысль, как хорошо, что она не открыла дверь веранды. Спустя годы она поняла, что это была сама смерть, которая стучалась в дверь. Именно поэтому Маша так боялась, постоянно прижималась к маме и не отходила ни на шаг.